Это вы, знаете, вы вот так, вот, вот, так я, я думаю. вот я, так думаю. я так считаю. Вот так и так, это не, это не истина, то, что вы думаете. Истина другая. То, что вы нам рассказываете, как главный лекар, как депутат областной рады. По этому листочку вы читаете. Я беру этот листочек Дима. и доводю его до ведома общественности. Я все не себе в карман ложу и не говорю, «Микола Анатольевич, а можно, чтобы я вам назад листочек отдал? Дайте мне якусь, допустим, преференцию. Я его доводил до ведома, и я ему даю преференцию. Я говорю, я ж так не роб. Короче, я с как миссия не, не хочу. Нет, ну я в цьому не хочу. Это вы обязаны Мы, как громада, как общественность. Я, я, я представитель официальной организации, которая зарегистрирована. Ну, подожди, мы, нет, мы, я не, вы, не вы, знаю, вы, кто вам давал какие-то, у какие-то документы. Вы а, дайте Паспорт, подожди, Саша, подожди, подожди, господа, мы перечисляем деньги вам даже спонсорскую помощь. Перечислили на фиксацию. Идите, идите подожди, Мы вам помогаем туда. Мы не имеем права спитать, куда деваются мои. Мы налогоплательщики. Вы платим подарки. Я, я вас прошу. И если вы хотите нам... узнать, куда деваются деньги. Да. Дайте запрос, ваша, организация, я вам дам полный подробнейший. Да вы быстрее с учебом приходите, я читаю, сразу в год и все, хоть так. Я раз в год отчитывается наша, отчитывается в Финфин. Меня не обязывают раз отчитывать. Ну я. Если это будет надо, я вроде бы, мне это проблема. То есть внесем предложение на общественной ради. Конечно. Что будет? Хай будет это? Нет проблем. Ты вот сейчас, но я же ничего не украл. Ну, то есть вы не будете против, если мы по этим фактам вопросам соответствующих регионов. Да, да нет, это да, не будет. Да. Вот вы даете. Еще я буду против. Вы напишите, если вы считаете, что я где-то там, пожалуйста, есть круг у нас, есть это... Да, с этим мы уже не даже не Сегодня он ну, называется финансовый... Э, финансовый какой-то контроль там, финансовый контроль. Есть прокуратура. Пожалуйста, вот эти вещи, это законно. А, а, что, ну, а это, что, ну, это вот вещи незаконно. Нет. Это вы так подумали. Нет, вы а считаете, вы... что я где-то не так поступаю, где то где-то и такая какая-то. Вот вопрос. полный раз за раз за двойные удары, и забрать брать выделение зацелевал. Сразу, сразу, сразу вы считаете, что кто-то не прав, кто-то. У нас есть Конституция Украины. Пожди, а зачем вы тогда мыслом экономисты? З Зачем ви звали, що у нас бумага да. не Ну, прийшла людина, показала, химу. ну ми рікнули їх, ну, подивились. А війн ця зняв для того, щоб уже более детально розібратися. Це перше. Вторе, ну а що тут такое? У вас же не почтовий ящик, не закрите предприяти. У вас все відкрите, відверто, пожалуйста, люди добрі. Дивіться, ось ми розходуємо гроші. А ви зараз ти читаєте, от, ну, я, це. Іменно так, я так і начинаю. Зачем? Видите сами так, знаете, вызываешь. Ну, это очень нормально, не это не считай не, не так, не но это считаю не так. План есть? Ну, ты что-то. Плана мощи? да вы говорите, полномочий нет. Сами пришли. У нас плана мощи агрообъяну украины. Вы слышали? Агрообъяну украины. Ну, меня сегодня в Еврейске проживает 30 тысяч. Я сейчас не помню. Приблизно. Ну, десь тысяч четыре. Четыре тысячи Это с оплата работы, да? А? Не, не. Нет, нет. это Мы не считаем. Работа, мы, это мои рабочие, они так и делали. Это на материал? Вот я точно не помню. Я помню, мы там купили этот боли. Ну, там же, да, да, Ну, мы ее плитку положили, да? Да. Ну, таблицка то, то такое, таблицка у меня, она тоже, кстати, ну, была, остатки плитки были, мы вложили. И покраска и покраска пола, покраска стен, ну, этим можно заниматься. Ну, более тысячи пятьсот рублей стоит. Ну, в принципе, где-то пятьдесят-пятьсот. То есть, фактически, четыре тысячи гривен, и, и, и кабинет, да. даже в таком, в данном, в нашей ситуации, в нашей, в ситуации, в которой есть в Украине, это нормально. Да. Это уже, это просто, как-то может быть бедно, но а Да, если вы, может быть, раз в три года так краситься, или четыре, Ви на сьогодні пошкодитися? Не буде, от жалко. От Це... Не маю я де зробити. Тут два, два покрілі, одиною вот, фігньою, бачите, як на нас де буде прості поламали все. А там не можу, от У мене вже є проєкт, у мене вже все є. дефінансується. Скільки, скільки треба ну... яку суму, на яку суму цей проєкт? Я точно не пам'ятаю. Ну, пару десятків. Ні, ми, ми організуємо збір коштів, щоб допомогти. Ви знаєте, давайте ми закінчимо. Я ще хотів спросити вас, ну, один вопрос Значить, Вчора на зустрічі з губернатором дуже ну, багато було сказано про провірці больниці, госпіталії, без денегіз, допомоги. было собрано вот, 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 вот приемцы, mm -hmm. это нормально, хорошо, вот, отлично. И самые основные такие слова прозвучали – помощь армии и помощь беженцам. Ну, беженцы, ну, ну, кто, ну, будем помогать, правильно? Это наша воля, наша, наша воля. Вот. Но у нас тут в Азисенске есть беженцы. Проживают они у нас э, на Октябрьской, вот, там есть центр, вот, семья. И в одной из семей, значит, слепая девочка, то есть мать со слепой ребенком. Вот. Ей, значит, нужно проходить обучение в интернате, но ну, интернат есть только в Славянске, в Одессе, в нашем районе, в, в Одессе. В Одессе, да. Вот. И он, слепых, по-моему, Был, был Я вам скажу, что она узнавала это все дело да, и ответила, да. да. И вот она вчера, значит, позавчера, в понедельник пришла на прием к детскому врачу. Там, значит, с карточкой, со всеми делами, с просьбой для того, чтобы э, направить в, э, на отдых, там есть санаторий, Куляр, угу. вот. Ну, Соответственно, э, не для этого, чтобы направить туда, надо э, взять направление в филатов, Филатово дают, якобы, или областная больница. И сейчас говорят, ну, берите, вам надо ехать в больницу. Ну, я так себе ну, думаю, неужели это ну, чисто так по-человечески, не знаю, было Дамаск, ну, вот, Пареноправа, У вас, ну, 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 парен, вас не Нет, я бы скажу. А, да. Мы, вопрос тут, вот, вот, ей надо подойти ко мне. Почему? А, да, Потому да. что, э, в самом деле, направление детям на любое лечение, на любое лечение, дает областная мы вот тут отправляем документы, Давай. но они дают нам эту... У, них, у нас путевок не дают. Я понял. Там, да. Значит. Давайте она как бы дойдет, мы созвонимся, и я позвоню. Может она находиться там в Куяльнике? -то. То есть я выясню все детали. Я понял. -то. То есть она должна подойти к вам, и понял. Там, я на работе в 6 часов утра. Если... Э, почему я говорю? Потому что в полвосьмого у меня начинается вот такая каша. Она хай придет в полвосьмого где-то. Мы с ней не ну, говорим. Она, она, она не может кинуть. Ну я не думаю. У нее все проблемы Но она как придите, а мы в это время свяжемся, дадим, если там возможность такая есть. Я думаю, это проблема. Я думаю, дам ей номер телефона вашей приемной. Допустим, вы ну, звоните. Ну, да, мне, да, да. Хорошо? Да, да все. Без рецепта разговора. Если все я все, наши тут ранее лежат и так дальше, то, да. больные, не имеет значения, есть ли тут вот прописка наша. У нас есть такое поручение от главы администрации и от президента. Мы можем всех, оказываем помощь всех. Я понял. Ну вчера говорил, что... Стараемся, знаю, что... стараемся, стараемся говорить бесплатно, бесплатно потому что... Э, То, что можем бесплатно, потому что в самом деле там Ну, они выехали только с сумочкой... Ну, понятно, что там, не видимо, тоже ничего. Сейчас и можно Хорошо. Вот, ну, потому что, -то. что -то. еще одно питание. Вот, э, такая полезная это болезненно для общества. Для водителя особенно проходит медицинскую комиссию. То есть человек, проходит за справочкой медицинской, не секрет, что она тут пробегается, и можно как то в поликлинике, но походить на одного врача. То есть, не Можно простыть эту процедуру, допустим, в одном кабинете. Значит, Посадить все лекарства. Я, цифика, я, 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 я вам скажу. Значит, мы уже это делали. Значит, два раза в Час дня в 12 дней, в 12 дней. Все как, вот, специалисты, которые проходили это миссии, все mm -hmm. находятся на втором этаже и на третьем. И ждут всех вот этих, кто на водительских удостоверениях, кто туда. Я вам скажу, что э, вот вы говорите, не секрет, не секрет. Вы вами знаете, кто Гродинский? Mm -hmm. Знаете, конечно. Дайте вам, вы, вы же Наш гражданин, вы же активный человек. Дайте мне фамилию, я его завтра посажу в тюрьму. Нет, я сначала скажу, потому что бешеный брал. Вы понимаете, что все? Вот, вот мы сидим вот так все. Я захожу и объявляю всех. Уважаемые господа, имейте совесть. Не берите ни у кого денег. Если я узнаю, я сразу передаю прокуратуру. Вы думаете, хоть один приходит ко мне, деньги берут, деньги берут. Скажите, пожалуйста, садитесь, скажите, кто фамилию даже не создал. Но, в принципе, это очень хорошая идея, потому что я понял, когда в одном кабинете сидит 10 бетеров, они не в состоянии их обнудить. Это первое. Ну, так получается, да? Ну, Но, все равно, хорошо, что сразу все специалисты за ней пришли. Вы слышите, Арина писала. Арина такая вот, ну, но Арина писала. Ай-яй-яй-яй-яй. Сейчас в этом досмотре сидит три врача, и я не могу. Она понятия не имеет, Медосмотр не спрашивают, там не, заставляете и раздеваться, вы никого там не раздеваете, да, там отдельно. А тут спрашивают, спрашивают вас, вы чем-нибудь не Говорите, нет. Да О, я О, понял, ну да. Вы и, и, тестовые вопросы. Нет, нет, Вдруг? — То есть, это такое, нельзя же всех осматривать дом. Ну, да, да. А? Но нет, да, да, это, это просто, не нет, вот, вы, вы вы. Вы. вот вы приходите и вы вот. да. Здравствуйте, здравствуйте. У вас жалобы есть? Вы говорите нет. Если человек человека нет жалоб, заведомо говорит о том, что у него не значит болезни нет. Ну, понятно. они же многие болезни, которые протекают скрыто, бессимптомно и так далее. Но уже есть вопрос, если не болит ничего, значит уже где-то 50% дай больше болезни нет. Потом спрашивают, что пару вопросов задают, вы, допустим, там, задаете. нет, нет, пишут вам «но». Если у вас, тем более, если вы вы пациент, допустим, кардиолога. Скажите, вы будете рассказывать на приеме доктору, что вы лечите, у вас есть лечащий врач, который знает вас, который знает, написал вам лечение, там, написал препараты. Что объясняется? Вы говорите, я кардиолог на учете. Все вопросов нет. У этого врача он пишет, что у вас кардиолог, и направит вас к кардиологу, если это надо устроиться на работу куда-то, или если проблема. То есть вопросы. Э, вот эти досмотры э, куча можно куча. Куча, вот скажите, какие вам вопросы можно водить? Вы приходите э, к врачу. Единственное, что вы не, не можете вводить, когда у вас это, э, э, да. То есть вы не заряжаете свои да. Ну, единственная причина, в принципе, все остальные, если вы не теряете, у вас нет э, припадков, все остальные могут вводить водитель, то и это. И здесь, единственное, хто хоче, кто не хочет платить, сильно заняті люди, які не, не теми, что тут у нас работает в час дня, вівторок, по моему в Она работает сейчас до двух Комиссия, которая принимает всех на работу устраивається, щоб да. ну, а, до сих пор. А проводить. вибачте, Комісство. а ви подавали як пусть оголошення, якісь да, пресси да, да, про це, да? да? да, да. Ну, може. Стоит обновить там, хотя брамс в миссии. Обновить. Ну, информацию обновить так. Это ж кошти. Ну я Ну хорошо. Мы тогда дамо сами оголошення в эту самую. Ми двоє, я, я вам дам текст, щоб працювати. Щоб Тому що я от всі я мене от просим приходить з паспортами. Я пришел в оружие, и все, мене, те, я не ворую товарищество. Ну, 50, 60. Что навіть борвить разеха без коштовна. Вот ну, дивись, ну там мало. дивіться, да, ця от це вот газетка Чого що, внутри? А, ось повністю було посвящено нашому образованню. Дивіться, ось от піски, відкрите обращення, освітяне, освітяне, ось осво. Це ну, освіти. Я більше ніж вірю, що за це наші капітані. Нет, ну, это в в этом... а, и, и... они не дружили в Они тут я, нет. Да. не были. Где... Ну, я там не знаю, Ну и что написали, что у нас есть предложение врача, там, Иванова или там мое лично вот, проводить медосмотры. Люби друзей, не давайте грошей, не гоните людей. И все. И телефон. И телефон. Да, и телефон, гроши, и все. И все, не будет. Мне каждый день мне звонят. Ну, не каждый день, не буду говорить. Ну, неделю, два раза, что-то вроде -рочу. Я всех умоляю, Любаточка, слушайте, ну скажите, вашу фамилию и кто из врачей? Ну скажите мне, хотя бы, ну вот скажите, что вы, он мне, мне, придется ложиться, и он мне зарежет. Так, так нельзя подать, когда ну, а? Так ну как, ну все, психологическим, какие страх у человека эта когда сделали на операцию, или вы, вы ну, прошел человек курс лечения, выписывается с больницы, говорит, я вам благодарен. Я не знаю, что вы есть, что вы пьете. Ну, хочу вас отблагодарить. Вы знаете, я, сам, я сам, сам, да. я сам пошел да. главным врачом, я работал хирургом. Я все это знаю. У нас, вот я работал, у нас был такой принцип, что если, не дай Бог, намекнуть даже намекнуть каким-то образом больному, чтобы от благодарности до операции. Потому что это большой грех перед Богом. И закон подлости всегда срабатывает. Все вот тут будет неудача. Я не понимаю сегодня у этих врачей, идти берут это все. На порядок, все он уже подобрали гроши. А потом, я же видел этих врачей, которые отдают эти деньги. Вы видели это, это лицо, вы вот же говорите, красный извините, не получилось, извините. Я, я, я не понимаю. За какие-то там, ну скажите, ну он получает, допустим, да, мало получает. Но все равно позволит свою честь, достоинство свое, из-за каких-то копеек там ему добавить. Ну, вот такие и есть. Я не отрицаю. И никто мне не рад, вот мне сказал, я бы прибил всем. Все, на пять минутки сказал, что только я получаю заявление о том, что э, кто-то взял, есть у у меня был документ, потому что так же и свои клиники не И Но, к сожалению, никто не хочет. Это вот наш да, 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 благие да. благий Ну, а там, по-моему, есть. <соспит> <соспит> да? Ну да, там right. все, банк, всякие. такие